нашему великому счастью в рамках военного совета работают представители силовых структур, спецслужб, командиры добровольских подразделений. То есть мы имеем уникальную возможность объединить опыт, который Украина получает сейчас в ходе боевых действий на Донбассе, фактически с весной этого года, с наработками, которые существуют в рамках отдельных госструктур, получаемого в ходе консультации с иностранными коллегами и так далее. То есть мы сейчас приходим к выводу, ну это очевидно для всех, что Украина уже в том виде, в котором имел до этого сектор безопасности, он, ну, он не удовлетворяет никаким требованиям сегодняшнего дня. По логике событий мы готовим свою, всю сферу национальной безопасности и обороны на отражение главной угрозы со стороны Российской Федерации. Это, поскольку потенциал военно-экономический, потенциал Украины и России с довольно-таки сложно, поэтому мы должны быть готовы как раз к асимметричным ответам. То есть мы в это понятие вкладываем прежде всего в милитаризацию Украины, то есть готовность населения, подготовку населения к отражению военной агрессии. И в нашем видении то, к чему мы пришли, в общем-то, рецепт построения военного сектора безопасности заключается в создании профессиональной армии порядка 100-150 тысяч человек и мощного, отлично обученного резерва, это порядка 500 тысяч человек. Причем территориальная оборона, резервная армия территориальной обороны должна быть привязана к конкретным территориям, административным территориальным единицам и состоять, условно говоря, из двух компонентов. То есть резерв для вооруженных сил, и резерв для национальной гвардии. Мы приходим к выводу, что тот формат охраны границы, который был до сегодняшнего дня, естественно, абсолютно не подходит. Но мы видели, в общем -то, что появилось весной на границе, прежде всего, Луганской области, но и Донецкой тоже возникали проблемы с переброской наемников, вооружений и так далее из России. И, ну, помимо там различных факторов вроде коррупции на местах и так далее, одним из важнейших фактором, который влиял на то, что границы наши были де-факто открыты, была неготовность службы к отражению вот таких вторжений. Что касается других аспектов территориальной обороны, то прежде всего мы предлагаем возродить, вернее не возродить, а в совершенно новом, ну, более эффективном формате, начинать подготовку населения, начиная со школы, то есть то, что раньше называлось начиная, начальная военная подготовка, гражданская оборона. То есть начиная со школьной скамьи, это первый этап, получить, чтобы э, ну, юные украинцы получали базовые знания по военному делу. Э, затем второй этап, это на базе э, нынешнего товарища состояния обороны Украины, ТСО, э, который имеет самоспоряжение, начиная там э, с руковых э, киров, автодромов и так далее, получали юноши. Э, на втором этапе базовые знания уже более узкие, то есть начинает там парашютная, десантная подготовка, мобильная и так далее. И третий этап, это уже, ну, вот приблизительно сейчас говорим о ретировочном возрасте 20 лет, когда, в общем-то, граждане уже имеют базовую подготовку на двух этапах, могут выбирать резерв национальной гвардии и резерв вооруженных сил.